Всем привет! Буквально на днях подписчик мне прислал видео, которое меня повергло просто в шок. Яндекс до такой степени охренел от своей безнаказанности, что людей он уже заставляет работать самозанятыми. К примеру, зритель, который отправил это видео, может работать как через парк, так и как самозанятый. У него Toyota Corolla. Но заказы, когда он работает через парк, ему не падают по комфорту, но когда он работает как самозанятый, они ему просто сыпятся. Мне интересно, Яндекс вообще о законодательстве слышал? Или деньги решают все? 422 федеральный закон. На недавнем собрании в ОНФ тоже Погребняк сказал о том, что самозанятых в такси нет и быть не может. Можно я с точки зрения законодательства скажу? На самом деле, на сегодняшний день никаких самозанятых такси быть не может, потому что это прямое нарушение 422 закона. Да, так они есть почему-то сейчас. Вот, а когда мы поправим, там уже можно будет о чем-то говорить. Но почему-то все на это смотрят сквозь пальцы. Самозанятые есть в такси. То есть мы понимаем, что самозанятые, они уже по факту в той или иной форме есть. Они также получают допуски и решения к перевозкам. Касательно возможности для самозанятых осуществлять перевозки, в том числе такси, я полагаю, ответ очевидным. Они уже это делают. Важно выстроить систему требований к этим людям, ровно аналогичную, как система требований к ИП и юрлицам. Такова позиция министерства. Такую позицию мы прорабатываем в рамках, я думаю, вы все знаете, законопроекта о такси. Мне больше нечего сказать. А представитель Минтранса нам сказал так, что самозанятые есть, нам с этим нужно мириться и как-то с этим работать. Вот Яндекс и пользуется тем, что нам надо с этим мириться и как-то с этим работать. Был бы это какой-то другой вопрос, связанный с меньшим количеством денег, уже бы давно всех закрыли. Как пример, компания 2412, который Роспотребнадзор запретил давать машины в аренду и запретил подменять трудовой договор договором аренды. Ну а здесь с Яндексом можно делать все, что угодно, творить любую дичь, и все тебе сойдет с рук. Кидать водителей, заставлять их незаконно работать самозанятыми, ездить под камеры и забирать пассажиров. И все бы ничего. Но вспоминается один из отрезков фильма, в котором говорилось следующее. Старые люди всегда говорили: живи и жить давай другим. В наше время, Сережа, можно украсть велосипед и все здоровье отдать в тюрьме. А можно воровать вагонами и всегда оставаться на плаву. В России красть составы гораздо безопаснее, чем велосипеды. Это я тебе конкретно говорю. Смотря на всю эту ситуацию со стороны и понимая, что законодательно водитель мало того, что никак не защищен, так еще Яндекс его мотивирует стать самозанятым, чтобы он вообще не имел никаких прав, остается только разводить руками, потому что самим водителям это не нужно. Сами водители становятся самозанятыми, работают и поощряют компанию Яндекс.Такси. Я в очередной раз прошу вас одуматься, прочитать 422 федеральный закон и посмотреть, действительно ли вы действуете правильно, есть ли у вас нарушения. А то как с путевыми листами. Вроде все так работают, а по факту за это можно присесть. Всем добра!